Я смотрю на футбол более глобально, более в общем плане, не так специфически, то есть не связан лишь с атакой. Я всегда вижу переход из защиты в атаку, поэтому мне больше понравилась сама работа ребят, не то количество голов, которые они забили, все это тоже важно. Тем не менее, мне понравилась работа, которая проводилась, как они прессинговали, как они закрывали пространство, как они создавали тот фундамент, который как раз и привел к этим двум забитым мечам и к определенной успешности в игре в атаке. Действительно, был непростой матч. В первом тайме кое-что у нас не получалось. Иногда вот, в защите были такие моменты, где ну, небольшие провалы были. Потом во втором тайме вышли, там пошли замены, уже как-то немного освежилась игра, уже начали лучше играть. Начали атаковать, моменты острые начали появляться. В первом тайме не так было этих моментов много. Во втором тайме побольше, конечно. Ну и, как, как понятно, реализация ну, не подвела, забили два гола. Выиграли игру. Спасибо ребятам, молодцы. Самоотдача на большом уровне. Это мне отдал Паша Лукачук пас. Я увидел Витя. Витя не отыграл, я Леху. Леха на 11. Ну, у нас тренера говорят, чтобы мы убегали, когда передача. Да, я замкнул. Мы в тренировках это отрабатываем, постоянно коллективная техника. Все, что делаем, то на игру переносим. Да, был фон усталости, две тренировки в день. Конечно, есть забитые ноги немного, крепатура, ну ничего, нормально. Готовимся. Хорошо комбинировали, честно понравилась игра, потому что здорово играли в пас, быстро переводили мяч, хороший темп задали команде. И в целом, я думаю, заслуженно победили. Хорошие условия, конечно, тут поля приятно играть и рады, что приехали в Испанию, что можно плюс 15 тренироваться и готовиться к матчам Лиги чемпионов и чемпионатов.